Кто этого не видел? Автомобиль едет в одну сторону, колесо катится в другую. Все это видели. И почти все знают, почему это так. Чаще всего это явление объясняют мерцающим светом. Или тем, что наш взгляд прерывается каким-нибудь ограждением. Но есть универсальная причина этого явления. Я бы даже сказал фундаментальная. Правильный ответ в моем следующем ролике. Человек смотрит на Эйфелеву башню. Он знает, что высотой она 300 метров, что сделана целиком из железа и весит 8 миллионов килограмм. И хочет человек заказать точную копию этой башни. Из того же материала, но на сей раз железо должно быть только 1 килограмм. Вопрос: какой высоты будет копия башни? Ответ через 10 секунд. Ответ. По условию копия легче 8 миллионов раз. Значит, ее объем 8 миллионов раз меньше. А еще известно, что объемы подобных тел соотносятся как кубы их высот. Поэтому килограммовая копия Эйфелевой башни будет 1,5 метра.